Всем привет, дорогие друзья! Популярная советология, выпуск номер 22. И сегодня у нас первый из выпусков по заявкам. То есть в моей изначальной сценарной ленте этого не было, но поскольку я внимательно читаю ваши письма и комментарии и так далее, то там были как раз письма с просьбой рассказать про автомобили советские, вообще автомобилизацию в СССР. Ну и я это делаю с большим удовольствием. Знаете, конечно, знаменитую крылатую фразу Ильфа и Петрова «Автомобиль не роскошь, а средство передвижения». Написали они это еще в 30-е годы, но в Советском Союзе автомобиль оставался роскошью и в 60-е, и в 70-е, и даже в 80-е годы. Вот зачитаю вам сейчас статистику. В 1991 году, то есть к концу советской власти, в СССР на 1000 человек приходилось 310 автомобилей. Для сравнения, в США 810 автомобилей. Статистика очень разнится в зависимости от регионов. То есть, скажем, в Российской Федерации на 1000 человек приходилось 60 автомобилей, в Эстонии 138 автомобилей. Ну и так далее. В 1985 году на 1000 человек приходилось всего 45 автомобилей в среднем по СССР. Это касается легковых, разумеется, машин. Если говорить о машинах грузовых, то, я думаю, эта статистика мало кому интересна. Скажу только, что выпускалось их в стране довольно много, потому что у нас вообще промышленность, военно-промышленный комплекс и так далее имели приоритет, поэтому грузовиков было дофига, их выпускало несколько заводов. ГАЗ, ЗИЛ, МАЗ, КАМАЗ, КРАЗ и так далее. Легковых машин выпускало всего 4 завода, и вы все их прекрасно знаете. 4 завода, а именно ВАЗ, Волжский автозавод, в Тольятти, который, начиная с 70-го года, да, я же помню эту машину, даже хотели поначалу назвать ВИЛ-100, Владимир Ильич Ленин 100, в честь столетия Ленина. На самом деле это была итальянская машина Fiat 124, которая в Италии выпускалась с 1966 года. Советские специалисты отсмотрели там ряд моделей, и Fiat, и Volkswagen, и Renault и так далее, и выбрали вот этот самый итальянский Фиатик, который, собственно, и стал советским «Жигулем». Интересно было то, что ВАЗ был единственным советским автозаводом, который выпускал несколько моделей автомобилей. То есть была вот эта знаменитая «Копейка» номер 1, была вторая модель, это уже с кузовом «Универсал», потом была «Трешка» с более мощным мотором 1500 и 4 фарами, потом была «Шестерка» еще более мощная, по-моему, 1600 кубиков там был мотор. ВАЗ в этом смысле как бы следовало некоторым международным мировым правилам. Все остальные наши автозаводы были способны на выпуск только одной модели в данный период времени. Это, естественно, был Горьковский автозавод ГАЗ, который выпускал машины «Волга», точнее, сначала они выпускали машины, там еще где-то в 30-е годы ГАЗ-А, потом после войны Победа, разумеется, потом ГАЗ-М21, это вот «Волга», условно говоря, как в фильме «Берегись автомобиля». Потом где-то с начала 70-х годов «Волга», ГАЗ М24, и так далее. Затем был, разумеется, завод АЗЛК, автозавод имени Ленинского комсомола в Москве, который выпускал машины «Москвич». Машины «Москвич», там модель была 403, содранная с какой-то маленькой то ли английской, то ли американской. До этого, кстати, был «Москвич-401», это была копия немецкого «Опеля Кадета», послевоенная.
Потом «Москвич-408», «Москвич-412». Я уже не помню, вот «Москвич» под названием 2141, он в советское время стал выпускаться или уже в российское. Честно говоря, не помню. Ну и, наконец, последний – это Запорожский автозавод, который выпускал маленькие машинки под названием «Запорожец», про которые, значит, рассказывали анекдоты, издевались. На мой взгляд, совершенно зря, потому что, это была вполне себе прогрессивная концепция маленького экономичного двухдверного городского автомобиля. Советские легковушки, понятное дело, были плохого качества. То есть мало того, что они и выглядели все достаточно убого, но они еще и скручены были тоже не ахти как здорово, все это прекрасно понимали. Конечно, «Жигули» как бы в этом смысле были получше и пользовались среди автомобилистов наибольшим успехом, но все равно по сравнению с иностранной продукцией это все было максимально убого. Так называемые иномарки, то есть иностранные автомобили в СССР, можно сказать, что их не было. Или сказать, что их практически не было, то есть их были буквально единицы. Во-первых, это были автомобили, на которых ездили дипломаты и корреспонденты, преимущественно двух марок. Это марка Volvo шведская, потому что считалось у иностранцев, что Volvo лучше всего подходит для суровых зимних советских, российских условий. И во-вторых, это машины марки Mercedes, потому что Mercedes как бы это вообще была такая престижная марка, популярная у дипломатов и всякие послы и так далее. Почти все именно на них ездили. Вторая разновидность людей, которые владели иномарками, это тоже были буквально единицы, это всякие советские люди, которые имели возможность выезда за границу. Скажем, я жил недалеко от цирка на Юго-Западной в Москве, и там была автопарковка, и там стояло всегда энное количество этих самых иномарок, в том числе каких-то очень экзотических американских здоровенных машин и так далее. Почему? Потому что цирковые возвращались с гастролей и привозили оттуда эти самые иномарки. Но это было крайне непрактично, потому что заканчивались, естественно, ресурсы у этих машин, тем более по нашим дорогам, запчастей не было. И я просто с печалью смотрел на эти припаркованные иномарки, уже грязные, запыленные, с проткнутыми или спустившимися шинами и так далее. Ездить на них уже было невозможно. У меня был даже один случай такого рода. Приехали ко мне в середине 70-х годов. Это было, ко мне приехали мои друзья из Парижа, французы. Они были такие молодые авантюристы, два парня. И они приехали на своей машине. Это был самый дешевый французский Citroën Deux Chevaux. В общем, такая народная машинка. Они приехали на ней в Москву, она у них тут, естественно, начала барахлить и разваливаться. И, короче говоря, назад они уже уехали поездом, вагоном Москва-Париж, или самолетом улетели, я уж не помню. А машину этот Citroёнчик они оставили мне в подарок. При том, что у меня, кстати говоря, и прав даже не было. И я, естественно, с помощью друзей автомобилистов пытался вообще как-то эту машину восстановить. То есть я стал обладателем иномарки, но она не ездила. И, в общем, как ни пытались этот Citroёn починить, в общем-то, ничего так из этого и не вышло. В конце концов, отбуксировали, точнее, извините, его на дачу к одному дружку, поставили там в гараж, где эта машина, в общем-то, изгнила, к сожалению, хотя обаятельная была такая горбатая тачка. Какие были преимущества у советских автолюбителей? Да, кстати, еще одно указание на то, что автомобили были все-таки роскошью. Автолюбители назывались у нас автомобилисты.
Значит, преимущества такие. Ну, во-первых, понты. Понты, потому что все-таки быть владельцем машины в Советском Союзе, ну, это было что-то специальное. Я знал пару ребят, которые использовали свои автомобили в основном в целях того, что теперь называется пикап. То есть они в вечернее время выезжали на улицы, проспекты и в переулки города Москвы исключительно с тем, чтобы остановиться около какой-нибудь привлекательной голосующей девушки, ее подвести, заодно познакомиться. А если знакомство состоялось и девушка хороша, то подвести ее не к ней домой, а к себе домой и так далее. Общественный транспорт, об этом мы уже говорили, в СССР был довольно-таки ужасный, если не считать метро. То есть летом жара, зимой холод и набит битком. Поэтому в этом смысле ездить с комфортом на собственном автомобиле тоже было очень даже неплохо. И недостатки, разумеется, у автомобилизма в СССР тоже были. Но один – это, разумеется, плохое качество дорог, постоянные поломки автомобилей, тем более, что они, в общем-то, как правило, плохого качества. Вторая беда – это ГАИ, гаишники. Про гаишников я уже тоже рассказывал, когда мы говорили о ментах, по-моему. Вот, гаишники – хищные взяточники, совершенно гнусная порода. Затем то, что машины становились объектом воровства. Воровали дворники, воровали колпаки с колес, воровали сами колеса, как-то не странно, если была возможность. Вот. Ну и, разумеется, все эти радиолы, магнитолы и так далее. В общем, машины подвергались вандализму постоянно, поэтому правилом любого автовладельца было, что если ты выходишь из машины даже на 5 минут, то снимаешь дворники, вынимаешь магнитолу. Обязательно. Это было все, конечно, тяжело и неказисто. Автосервисы. Ну, поскольку я сам автовладельцем не был, то с автосервисами я дела не имел, но легко себе могу представить, что автосервисы это было, опять же, нечто в высшей степени блатное. То есть, если ты хочешь, чтобы тебе как следует достали нужные запчасти, починили машину, то надо было, конечно, этим самым сервисерам серьезно переплачивать. Значит, бензин был дешевый, стоил где-то 8-10 копеек в зависимости от октанового числа. С рук можно было его купить у водителей грузовиков в основном и за 5 копеек. Так что это было скорее преимущество, но был тут и один явный недостаток, а именно то, что бензин сплошь и рядом и на заправках, и с рук бензин сплошь и рядом разбавляли. Разбавляли, ну, скорее всего, водой, хотя я помню там в каких-то фильмах мочой осла, что ли, разбавляли в кинокомедиях. Тоже может быть. Кстати говоря, эта практика настолько укоренилась в советских людях, что вот в 70-е годы, когда началась, ну, преимущественно еврейская эмиграция из СССР в Америку, и там возникла так называемая русская мафия, так вот, свой первоначальный капитал в США русская мафия сделала именно на том, что стала на американских заправках разбавлять бензин водой. Наивным американцам это вообще в голову даже не приходило. Ну, а наши ушлые ребята, они знали, как можно трудовой доллар выжать. От скуки и от дефицита интересных машин процветало в Советском Союзе производство самодельных машин. То есть люди сами на базе там тех же «Жигулей», «Москвичей» и так далее пытались сделать какие-то оригинальные машины, в основном спортивные машины, какие-то кабриолеты и так далее, которые выглядели, конечно, очень забавно, но это было популярно, и в журнале «За рулем», это был главный орган советских автолюбителей, там постоянно представляли, значит, вот эти самые замечательные самоделки, устраивались парады самоделок, конкурсы
и так далее. Вообще, если говорить о журнале «За рулем», то он, в общем, достаточно четко отражал интересы и, главное, заботы советского автолюбителя. То есть, в отличие от западных журналов, где в основном там, ну, там куча, там всякие новые модели тестируются, какие-то там суперкары, там то сё, автогонки, все эти Формулы-1, Ле-Маны и так далее, журнал «За рулем», ну, примерно на 50% своего объема был посвящен ремонту автомобилей, всяким запчастям, всяким хитростям, как вот это вот подкрутить, как вот это вот пристроить. Это было по-честному. Тут, значит, упомянул автоспорт, но тут у меня было, ну и, собственно, до сих пор есть, слава богу, хороший друг Миша Горбачев, известный в прошлом автогонщик, а ныне автоблогер, автописатель и так далее. С его подачи иногда посещал я автогонки, которые, конечно, с Формулой-1 в сравнении не шли, потому что почти все автомобили были одинаковые. Ну, как, собственно, и весь советский автопарк весь был одинаковый. 90% гоняли на «Жигулях». Вот, так что смотреть особо было не за что. Машины друг от друга не отличались, но только по номерам на борту их можно было идентифицировать. Но зато гонялись, например, зимой на ипподромах по снегу. Вот это было их, да, было довольно зрелищно, их заносило там со страшной силой на снеге и на льду. Но в каких-то международных автомобильных соревнованиях, за исключением буквально нескольких каких-то ралли-марафонов, типа там Париж-Сидней и так далее, или Лондон-Сидней, не помню, советские автомобили не участвовали, потому что, ну, в общем-то, шансов у них, честно говоря, не было. Хотя вот в этом первом Сиднейском, кажется, 68-го года или 69-го, там москвичи, Москвич-408 какие-то места даже заняли. Перемены конца 80-х годов, естественно, на автомобильном рынке и на автомобильной вообще ситуации сказались очень и очень сильно, потому что, ну, во-первых, появились иномарки. Наконец-то они появились. Ну, сначала их было не так много, но потом их становилось все больше и больше. Поначалу это были исключительно секонд-хенд, такие подержанные. Я помню, среди моих знакомых у кого? У Андрея Макаревича была одна из первых иномарок. Это была двухдверная, но не купе, двухдверная подержанная машинка BMW. Я помню, Жанна Агузарова купила какую-то японскую машину с правым рулем, и шофер ее возил. Самые крутые иномарки тогда были у двух моих хороших знакомых. Это у Ивана Дыховичного, известного актера, кинорежиссера, друга Высоцкого и так далее. У него была итальянская раллийная спортивная лянча HF. И круче всех выпендрился Валера Качаров, дружок мой из города Тбилиси, лидер группы «Блиц», который, съездив, значит, по месту своего основного паломничества в город Ливерпуль в Великобританию, привез оттуда, опять же, праворульный «Ягуар», который у него проездил, по-моему, год, после чего все. Опять же, кончились запчасти. Ну, а потом началась уже совсем другая жизнь с импортом официальным, с автосалонами и прочее, прочее. Так что я бы сказал, что вот эта вот автомобильная сфера – это одна из немногих сфер, когда на самом деле очень сильно и исключительно в лучшую сторону изменилась ситуация по сравнению с советскими временами. Так что, да, спасибо за это рыночной экономике и всяческим прочим Hyundai. Но, насколько я понимаю, сейчас Россия возвращается опять в такое состояние, когда у нас, правда, будет много китайских автомобилей, но это примерно то же самое, ну, может, чуть лучше, чем были советские автомобили. Сочувствую, но куда деваться. Спасибо за внимание. Это был Артемий Троицкий в видеоэпопее «Популярная советология». До скорой встречи. Пока, счастливо.